этом захватывающем видео под покровом ночи неожиданный стук в стеклянную дверь со двора пронзает тишину, вызывая мгновенный ужас у мужчины внутри дома. Рядом с ним его верный пес. Но даже присутствие собаки не уменьшает остроты момента. Charlie, come on. I don't even know how to explain what I'm seeing. При внимательном просмотре в замедленном режиме становится ясно, ладони не уходят в сторону, а таинственно растворяются прямо на глазах в точке своего первоначального появления.